Здравствуйте, подписчики и гости канала. Мы сейчас сидим в курортный город Боржоми. Я хочу для вас снять новый ролик про города и про центральный парка Боржоми, где течет всем известная минеральная вода Боржоми. Не забудьте подписаться, ставьте лайки и делайте комментарии. Поехали! Мы находимся в курортный город Боржоми. Где добивают боржоми, где никогда не поздно пить боржоми. Это особняк иранского посла в Российской империи. Здесь как раз рядом висит его фотография. Кстати, отсюда недалеко, в селе Ликани, находится резиденция императора Николая Михайловича Романова, который построили в 1892 году. А об этом я сниму позже.
минеральная вода Боржоми. Здесь скважина, и прямо с земли течет вода. Здесь спустимся и посмотрим. Вот откроем, и сейчас течет вода Боржоми. О, теплая. Охлаждение лучше. Вот эмблема города Боржоми. Это же герб города. Друзья, я сейчас хочу попросить вас проявить свою эрудицию, кто хорошо знает про Боржоми. Пишите в комментариях, как называется этот водопад.
канатной дороге на вершине, откуда открывается красивый вид города. А мы поднимемся на машине, посмотрим сверху с птичьего полета.